Я думаю, что сейчас настает время, когда просто необходимо здесь, на Донбассе, поднимать голос за правду. И правда заключается в чем? Что мы не хотим никакого раскола, мы не хотим никаких войн, мы хотим выйти и сказать, что мы почитаем тех людей, которые умерли на Майдане, что это настоящие герои. Мы хотим это сказать в субботу. Также мы хотим сказать о том, что э, поддержать те требования, которые высловливает Майдан сегодня центральный в Киеве, и одним из центральных и основных требований Батькивщины остается освобождение нашего лидера, освобождение Юлии Владимировны Тимошенко, которая на сегодняшний день... Э, Находится заключение по надуманным причинам, без всяких оснований. И мы понимаем, что власти, президенту это, это не нравится, это невыгодно. Но мы выходим сказать правду. Правда заключается в том, что Тимошенко должна быть на свободе. И... Э вот-вот должно быть решение Европейского суда по Юлии Владимировне. И я думаю, что это крик Майдана, что Тимошенко как лидер нации, она должна быть в это время, в эти, в эти дни, должна быть на свободе и должна быть на Майдане.